И про надворье, по словам синоптика, у сераду чакаецца малавоблачна, без ападкаў, слабы ветер. Уначы плюс 9, плюс 14 градусаў, у день прогнозуецца плюс 23, плюс 28. По информации Облгидромета, на Могилюшине пануе вобласць павышанага атмосфернага ціску. У чацвер, по словам синоптикаў, таксама сонечна, без ападкаў. У день прогнозуецца от 21 до плюс 26 градусаў. У пятницу и субботу уже до плюс 25 у день. И таксама сонечна. Что до недели, то и там характер надворья не поменяется. Однако слупок термометра крыху опустится. У нашей плюс 5, плюс 10 градусов у день, плюс 18, плюс 23.